День национальной полиции. Ровно год назад президент подписал закон о ее создании. Теперь за порядком в городах Украины следят почти 12 тысяч патрульных. Бывшие милиционеры проходят переаттестацию. За год были и увольнения, и скандалы, и разбитые машины. Итоги года у Оксаны Котовой. Год назад все начиналось как сериал. Копов на улицах считали и волновались, когда не видели в потоке машин сигнальных огней. Курьезы со спасением животных, разбитые рабочие машины, селфомания, откровенные фото и скандалы. Со штрафами Нардепа Поросюка, который проехал на красный свет, супруги экс-премьера Яценюка за разговор по телефону за рулем. Ну и две ютубовские звезды, эксцентричные Светланы, задержанные за неправильную парковку. Но в годовщину об этом ни слова. Им не хватает денег на зарплаты, оборудование и машин для исполнения служебных обязанностей. Но это не главное. Их перестали бояться, утверждает глава нацполиции. 40% населения по ее подсчетам стали доверять правоохранительным органам. Дуже важко налаштуватися на нормальну роботу і э, робити так, чтобы довіра до нас виросла. Искоренить в новой полиции привычки бывшей милиции тяжело, призналась руководительница и в который раз напомнила. В полиции не место коррупции, в полиции не место политики и в полиции не место негодяев, которые оскверняют наши ряды. Натяжно было доказать людям, что мы уже новая совсем полиция, мы совсем не та полиция, которая была раньше, что мы выходим на более высокий уровень и моральности, и технических Технического обеспечения. За год громкие скандалы потрясли и саму полицию. Смертельная погоня за БМВ. Коп стрелял по машине, которую управлял водитель в состоянии наркотического опьянения, а погиб от пули пассажир. Патрульный под домашним арестом. Прокуратура планирует передать его дело в суд к осени. Другой патруль сбил пешехода на переходе. Идет следствие. С одной стороны собственные недоработки, с другой несовершенная судебная система, в рамках которой возможно неуважительное отношение к полиции, утверждает ее руководитель. Патрульные полицейские, э, в трезвом состоянии задержали не задерж, да, задержали судью. Прокуратура в кироградской области открыла криминальное провожение против патрульных полицейских. Вы знаете, безнаказанность в нашей стране должно закончиться. Годовщину копы отметили скромно и быстро. Несколько официальных выступлений и на работу. Оксана Котова, Юрий Кирчас. События, канал Украина.